Друзья, привет, с вами Маргари. Сегодня пришла посылка. Сейчас будем распаковывать, там все самое классное. Все покажу, расскажу, что наш фаворит, вот этот сироп из Швеции. Очень клевый, он для всех видов кашля очень помогает. Там офигенный состав. Только мед, травы, ничего химического, все только самое лучшее. Берите. У меня ребенок с удовольствием его пьет, да, Эри? Потому что люблю. Да. Так что прям берите на заметку. Сейчас идем. Потом я взяла хлорофилл, уже про него рассказывала. Я его часто с утра пью. Очень клевая штука. Видите, в этот раз взяла с пипеткой, потому что без пипетки очень неудобно, все заливается. Потом отмыть этот хлорофилл очень сложно, он зеленый, всю кухню просто зафигачивает. А здесь он поменьше, конечно, объема, но зато с пипеткой. Но его надолго хватает, то есть прям очень классно, рекомендую. Дальше. Вот была скидка, и я, конечно же, не упустила этой возможности, взяла такой хороший цинк, это хорошая компания, Raw Zinc, для поддержания кожи, волос, он очень хорошо помогает, иногда пропиваю такие витаминки, рекомендую их. Ой, спасибо, ты мне помогаешь, да? Так, дальше, ну, про это я уже рассказывала, это прокладки, они органические, то есть... Это абсолютно верно, органические, они натуральные, без всяких там, как бы сказать вам, без всяких вредных штук. Ну вот смотрите, тут написано даже, сейчас я возьму одну, потому что мне неудобно держать, я разные тут беру. Без пластика, без парфюма, без хлорки, это самое важное. Поэтому очень рекомендую, там, потише, Дань. Там используется органический катон, который не синтетическая вот эта вата ужасная, которая, знаете, пропитана еще хлоркой, она отвратительная. Вообще берите вот только этот. Эта фирма, она не все делает органические, вот только вот эти розовенькие, они из органического хлопка, и они очень клевые, поэтому я прям recommendation. Все, на этом все. Как всегда, самые бомбические распаковки со мной. Обязательно указывайте мой код, когда вы делаете какой-то заказ на iHerb. Это будет вам дополнительная скидка 5%. То есть, допустим, она еще и суммируется. То есть, допустим, 20%, как сейчас в апреле, идет на все разные группы постепенно. Обязательно в апреле что-нибудь закажите полезное для себя. Плюс еще будет, если мою укажете код, который внизу будет в описании, то будет еще 5%, то есть 25% скидка. Это очень редко бывает, поверьте мне. Поэтому я вам рекомендую не пропустить. Так что все, всем любви, добра, пока-пока.